Почему Дональд Трамп и Владимир Путин все-таки встретились, но так и не сели за стол переговоров? Симметричный ответ. Какие новые ограничения против соцсетей планирует ввести Россия? Как рутений над Парижем? Откуда во Францию прилетело радиоактивное облако? Из России или Казахстана? И смех, и грех. Как комик Луи Си Кей стал новым фигурантом скандала с домогательствами в Голливуде. Вот Джамала говорит только про Крым. Ну а если это мое сердце? Большое интервью певицы Джамалы на телеканале «Настоящее время». Здравствуйте, я Тимур Олевский. То ли на полях, то ли на ногах саммита АТЭС Владимир Путин все-таки встретился с Дональдом Трампом, хотя Белый дом и Кремль долго не могли договориться. В итоге российский президент пришел на церемонию групповой фотосъемки лидеров стран-участников саммита АТЭС. В этот раз он проходит во Вьетнаме, и Трамп его похлопал по плечу. Похлопал по плечу, так описывает встречу Кремль. Слегка дотронулся до плеча, утверждает Белый дом. Но видите, даже в описании этого жеста нет согласия. Но руки лидеры США и России друг другу пожали, это точно. Вот вам доказательства. Как протокольное мероприятие превращалось из политического триллера в конфуз, сейчас напомнит и покажет моя коллега Дарья Ализаде. Впрочем, главным политическим событием обещает стать даже не сам форум. Российские каналы анонсируют предстоящую встречу Трампа и Путина. Ее называют одним из главных политических событий саммита АТЭС. Но СМИ переживают, почему Госдеп молчит и не анонсирует встречу. Российский борт номер 1 приземляется в Данаге. Владимир Путин улыбается и машет. Российские СМИ пишут о второй личной встрече, которая должна состояться у глав России и США. Президент Дональд Трамп также прибывает во Вьетнам. Никаких официальных заявлений о встрече с Путиным с американской стороны нет. СМИ в США пишут, что Кремль хочет этой встречи, а Белый дом колеблется. Владимир Путин встречается с президентом Вьетнама Чаном Дайкаунгом. На первой официальной встрече саммита глав АТЭС с лидерами АСЕАН кресло Трампа пустует. Пропускает американский президент и встречу лидеров экономик АТЭС с членами делового консультативного совета. СМИ ищут Трампа и ответы на свои вопросы. Скажите, пожалуйста, а что происходит вокруг встречи с Трампом? Слушайте, а почему вы ко мне-то обращаетесь? Ну, а к кому нам обращаться? Обращайтесь к американцам, потому что мы вообще на эту тему не говорим. Мы говорим, чтобы слышали желание президента Трампа встретиться с президентом Путиным, высказанное самим президентом Трампом. Что говорят остальные его там чинуши, я не знаю, я не могу за это отвечать, поэтому обращайтесь к американской стороне. Белый дом сообщает Лаврову и общественности. Официальная встреча Трампа и Путина не запланирована. Оба президента крайне заняты, и в их расписании нет окна для переговоров. Российские СМИ продолжают настаивать на том, что о встрече просил сам Трамп. Пресс-секретарь Путина Владимир Песков утверждает, что российская сторона продолжает работать над возможной встречей. Мы помним, что президент Трамп, собственно, первым начал говорить о том, что он бы хотел встречи с Путиным, а сегодня мы слышим от них таких... говорю, что противоречивые заявления поступают. Мы пока не совсем понимаем, но терпеливо продолжаем работу с тем, чтобы выйти на какое-то понимание. Но, проще говоря, оба президента в городе находятся, так или иначе пересекутся. РИА Новости сообщают капслоком. Путин и Трамп поприветствовали друг друга на полях саммита АТЭС во Вьетнаме, обменявшись рукопожатием. Кадры видео на всех федеральных каналах. Дальше рукопожатия и совместной фотографии встреча двух президентов так и не заходит. По крайней мере, официально. Вот вам еще одна деталь. Даже в вечернем наряде Путин и Трамп не совпали. Хозяева саммита сшили для всех участников первых лиц специальные костюмы на тему вьетнамских национальных нарядов. Мужчинам полагались синие рубашки из сырого шелка. Трамп, как и подавляющее большинство лидеров, надели их на голое тело или на футболке, а президент России поверх европейской рубашки с галстуком. Ну, что, как видно на этих кадрах, вызвало легкое удивление вьетнамского лидера.
Вот прям такое удивление. Мелочь, конечно, но именно из таких мелочей и состоит публичная часть подобных мероприятий, протокольных. Впрочем, закулисная, судя по всему, общению лидеров США и России тоже не помогла. После совместного фото лидеры стран-участников саммита отправились на ужин. Места Путина и Трампа оказались не рядом, и они так и не поговорили. Трамп уехал еще до конца приема, Путин остался до конца. Зачем вообще встречаться Владимиру Путину и Дональду Трампу лично, и что каждый из них ждал от этой встречи, можно представить по репликам тех, кто эту встречу готовил. Но вот пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков утверждал еще в среду, что лидеры обменяются мнениями по актуальным темам международной и двухсторонней повестки, включая самые горячие вопросы. Да сам Дональд Трамп 3 ноября рассказал, что намерен обсудить с Путиным ситуацию в Северной Корее, Сирии и Украине. Почему же встреча не состоялась? Ну, вот что, например, думает бывший замминистра иностранных дел России Георгий Кунадзе. Я думаю, что, с одной стороны, дело житейское, просто потому что огромная тусовка, много разных встреч, дел каких-то мелких и так далее. А с другой стороны, да, конечно, просто, ну, если вот так разобраться, о чем им говорить? Ну, о чем им говорить? О чем не начнут говорить, все равно, в общем-то, договориться не удастся. И в этом смысле, как я понимаю Трампа, насколько, вернее, я понимаю Трампа, он человек, который не любит неудачных встреч, который любит, чтобы эти встречи давали какой-то результат, о котором он мог бы сказать. Помешать встрече могли и другие факторы. Внутренняя ситуация в США в связи с расследованием вмешательства России в президентские выборы, скорое решение Международного олимпийского комитета об участии России в зимней Олимпиаде 2018, согласование формата участия миротворцев на востоке Украины. У России и США по-прежнему разный подход к тому, могут ли голубые каски находиться на границе с Россией. И, кстати, решение может быть предложено уже в это воскресенье во время встречи спецпредставителя Курта Волкера с Владиславом Сурковым. Позиция России после визита Путина в Иран также могла повлиять на решение Белого дома. Ну и вдобавок, Путину эта встреча, судя по реакции его пресс-службы, была нужна чуть больше, чем Трампу. Так ли это, спрошу я сейчас у политического обозревателя и колумниста Deutsche Welle, моего коллеги Константина фон Эггерта. Константин, привет. Привет тебе. Тима. Как ты считаешь, Путин сегодня с Трампом очень расстроился, что не поговорил лично? Думаю, да, потому что действительно, мне кажется, встречи больше хотелось в Москве. И вот этот позор, который демонстрировали государственные информационное агентство, Путин пожал руку, там Трамп наклонился, они посмотрели в потолок. Но это даже такого в ТАСС советского периода, по-моему, недопустимо. Немножко подставил, мне кажется, да, кто-то кого-то во время договоренности? У меня возникает ощущение, что в целом была, видимо, какая-то такая принципиальная договоренность. Ну, давайте там попробуем встретиться. Наверное, аппараты как-то друг с другом общались. Аппараты двух президентов, я имею в виду. А затем пришел весь тот набор факторов, о котором справедливо вы сказали в материале, который предшествовал нашей беседе. Это и визит в Иран, это и конфликт вокруг, кстати, регистрации RT, возможные ответные действия Соединенных Штатов. Это и, в общем-то, ясно, совершенно бесперспективная попытка снова говорить, если бы она была, эта попытка о Северной Корее, где ничего не сдвинулось бы с мертвой точки, и расследование специального прокурора Роберта Волкера, да, то, что мы говорили. Константин. И Украина, конечно, тоже. Украина. Здесь ясно, что пришлось бы обсуждать крайне неприятную для Путина тему поставок вооружений украинской армии и размещения миротворцев на границе. Вот мы сейчас вернемся к Украине. Я знаю, что хотел спросить. Сегодня, вот, например, Дмитрий Гудков, политик молодой в России, высказал такое предположение, что Путину было важно не просто с Трампом поговорить, но и доказать своему окружению, что он все еще парень, с которым может разговаривать президент США, это не вышло. Как ты думаешь, есть хоть какая-то доля правды в его словах? Ну, конечно, я думаю, причем не только своему окружению. В последнее время президент России находится в... Я бы не сказал, что в дипломатической изоляции, но, несомненно, все основные игроки западные, с которыми он любит общаться, потому что это действительно поднимает его престиж, общаются с ним крайне редко по необходимости и по очень узкому кругу тем. Спасибо большое. И это, мне кажется,
Важно, да? То, что случилось во Вьетнаме, точнее, не случилось во Вьетнаме, конечно, очень неприятная вещь для Кремля. А мы сейчас поговорим о приятных и неприятных с тобой тоже. Вот, пожалуйста, оставайся, посмотри наш эфир. Чуть-чуть позже вернемся к Константину фон Эггерту, а сейчас продолжим. Первая и на данный момент единственная встреча Владимира Путина и Дональда Трампа состоялась, кстати, почти ровно 4 месяца назад, 7 июля. Тогда президенты встретились в Гамбурге во время саммита Большой Двадцатки. В отличие от нынешней несостоявшейся полноценной встречи, о будущем разговоре Путина с Трампом тогда заранее сообщали в Вашингтоне и в Москве. Советники и внешнеполитические ведомства заранее согласовали повестку. И сама встреча длилась вдвое дольше, чем было запланировано. Президенты тогда говорили 2 с лишним часа в присутствии госсекретаря и главы российского МИДа. Помимо разговоров в присутствии делегаций, Путин встретился в Гамбурге с Трампом еще раз. В прямом смысле слова в кулуарах, наедине. Короткое рукопожатие, пара реплик в присутствии главы Европейского Союза дополнили вот тогда первое знакомство лидеров. И о чем они тогда в Гамбурге договорились? Владимир Путин и Дональд Трамп. Нашей справки. Двусторонние отношения. Президенты России и США договорились ускорить назначение новых послов. На этом положительные результаты для дипломатов закончились. Не прошло и месяца после встречи президентов, как Конгресс США ввел дополнительные санкции против России. В ответ Путин распорядился почти втрое сократить штат посольства США в Москве. Американцам закрыли доступ к московской даче и складским помещениям. В ответ в США было закрыто консульство России в Сан-Франциско и 2 консульских объекта в Нью-Йорке и Вашингтоне. Американские представительства в России резко сократили выдачу виз россиянам. Теперь получить визу в Штаты можно только в Москве. На это может уйти полгода. Сирия. На встрече Путин и Трамп договорились объявить с 9 июля перемирие на юго-западе страны. Формально режим тишины соблюдается. При этом бои с группировкой Джабхат ан-Нусра продолжаются. Действие перемирия на нее не распространилось. Северная Корея. Переговоры президентов совпали с ростом напряженности на Корейском полуострове. После переговоров с Трампом и очередных ракетно-ядерных испытаний Пхеньяна Путин ввел санкции против КНДР, поддержав таким образом позицию Штатов. Договорились же тогда. Мне кажется, и сейчас можно это сделать. Кибербезопасность. Деликатная для двусторонних отношений тема тоже обсуждалась в Гамбурге. Позже Трамп скажет, что доверяет Путину, поскольку никаких доказательств вмешательства в американские выборы нет. Президенты договорились создать рабочую группу по кибервопросам. Тем не менее, громкое расследование российского вмешательства в США не закончилось. Напротив, в конце октября спецпрокурор Роберт Мюллер, он возглавляет расследование, сделал первые обвинения, а уже через несколько дней был задержан бывший глава предвыборного штаба Трампа политтехнолог Пол Манафорт. Мюллер обещал новые аресты. Украина. Никаких прорывов в урегулировании конфликта после встречи в Гамбурге не произошло. Единственным действенным результатом стало создание группы Курта Волкера и Владислава Суркова. Встречи 2 представителей проходят регулярно. Подробности этих переговоров хранятся в тайне, однако важность прямого контакта по вопросу Украины отмечают и в Москве, и в Вашингтоне, и в Киеве. Кроме того, именно после начала работы группы Волкера-Суркова Путин впервые начал говорить о введении миротворческого контингента в зону конфликта. Мы готовы, с удовольствием это будем делать. И чем быстрее, тем лучше. Нам никакие конфликты на наших границах не нужны. Правда, Россия настаивала на работе миротворцев исключительно на линии разграничения. Украина согласна с идеей миротворческой миссии, но только при условии, что миротворцы смогут свободно перемещаться по всей территории так называемых республик на востоке Украины. После нескольких раундов телефонных переговоров Путин согласился с идеей разместить миротворцев там, где уже работает миссия ОБСЕ. Но окончательного решения и приемлемой для всех резолюции ООН пока нет. И как раз к вопросу Украины. США намерены
предложить России план по размещению на востоке Украины 20 тысяч миротворцев. Об этом пишет Wall Street Journal со ссылкой на дипломатические источники. Таким образом, Вашингтон рассчитывает проверить, готова ли Москва отказаться от поддержки боевиков на Донбассе и действительно положить конец конфликту. В Белом доме эту информацию пока не комментируют. Сегодня министр иностранных дел Канады Христя Фриланд заявила, что всячески поспособствует плану введения миротворцев на Донбасс. Мы работаем над тем, чтобы миротворческие усилия гарантировали суверенитет и территориальную целостность Украины. Я лично изучила возможности и перспективы такой миссии с госсекретарем США Рексом Тиллерсоном, специальным посланником США по Украине Куртом Волкером и генеральным секретарем ООН Антонио Гутерришем. В Украине идея введения корпуса миротворцев давно вызывает дискуссии. Консолидированной позиции по этому вопросу в стране в целом нет. Миротворческий контингент, который был в Абхазии и Южной Осетии, он не спас следующее наступление и оккупации фактически части территории Грузии. Естественно, без Российской Федерации, как постоянного члена Совета Безопасности ООН, невозможно принять резолюцию, которая опишет параметры. Россия сама не признает участие в боевых действиях и поддержку этих сил. Поэтому такая установка, что давайте мы повлияем на Россию, чтобы она повлияла на боевиков, она просто показывает, что те люди, которые так говорят, не понимают реалий на местах. И, соответственно, это дает возможность России манипулировать, дает возможность России избегать ответственности за вооруженную агрессию. Спецпредставитель США по Украине Курт Волкер в октябре обсуждал вопрос о введении миротворцев с помощником российского президента Вячеславом Сурковым. Тогда речь шла о размещении контингента на всей территории конфликта. В то же время Владимир Путин заявлял, что миротворцы могут находиться только на линии разграничения и обеспечивать безопасность миссии ОБСЕ. Первые предложения ввести миротворцев в зону конфликта на Донбассе появились еще в 2014 году. История вопроса в нашей справке. Возможность введения миротворцев в Украину на официальном уровне впервые обсудили в начале 2015-го, после подписания Минских договоренностей. 18 февраля Совет национальной безопасности и обороны Украины одобрил обращение к ООН и Евросоюзу о развертывании в Украине миротворческих миссий. В марте уже Верховная Рада Украины обратилась к ООН и Совету ЕС с аналогичной просьбой. Закон приняли по инициативе президента Петра Порошенко. Позже, в июне 15-го, парламент одобрил соответствующие поправки к закону о порядке допуска вооруженных сил других государств на территорию Украины. Документ уточняет, целью их пребывания может быть предоставление помощи по поддержке мира. Также в закон добавили запрет на участие в таких операциях вооруженных сил государств, которые развязывают против Украины вооруженную агрессию. В январе 16-го Украину посетила оценочная миссия ООН по Донбассу. Специалисты изучили потребности региона в миротворцах и гуманитарной помощи. Однако в июне заместитель министра иностранных дел Украины Сергей Кислица заявил, что призывы официального Киева в Совбезе, цитата, «не были услышаны». Он добавил, что в этой ситуации Украина вынуждена использовать другие возможности. В конце 16-го лидеры нормандской четверки обсудили возможность размещения на Донбассе вооруженной полицейской миссии ОБСЕ. Вопрос о миротворцах вновь поднял Петр Порошенко на встрече с министром обороны США Джеймсом Мэттисом в августе 2017-го. Позже в президентской партии уточнили, рассматривают 3 варианта – миротворцы под флагами ООН, ОБСЕ, либо полицейская миссия из Европы. В украинском МИДе не раз подчеркивали, присутствие россиян в миротворческом контингенте невозможно. Почему я так подробно, Константин, рассказывал нашим зрителям сейчас про историю с миротворцами? Константин фон Эггерт, ведущий «Дождя» и обозреватель Deutsche Welle, опять со мной на связи. Спасибо. Чтобы спросить тебя сейчас, как ты считаешь, могла ли быть эта история с миротворцами, правда, по-настоящему причиной того, что Трамп не встретился с Путиным? Вполне возможно, хотя я подозреваю, что это комплекс причин. Те, о которых мы уже говорили тут, и Сирия, и отсутствие прогресса по Северной Корее, и, что самое важное, пристальное внимание ко всем контактам с российскими официальными, полуофициальными и даже неофициальными лицами в Вашингтоне. А подожди, значит, извини, минутку, это значит, что Нью-Йорк Таймс поспекулировала, бросив эту информацию накануне встречи, как бы желая пропихнуть эту тему в переговоры? Или нет, я ошибаюсь? Wall Street Journal, во-первых. Wall Street Journal, извини. Я думаю, что нет, это правда. Я сам говорил с Куртом Волкером в начале осени. И, в общем-то, он мне тогда сказал одну очень важную вещь. Он сказал, что если будет политическая воля,
то, в общем-то, можно найти, ну, не то что найти выход, но выйти на какие-то очень серьезные решения, продвигающие разрешение кризиса вперед, буквально в течение нескольких месяцев. Если нет читалось, как бы в его словах, то, скорее всего, вообще весь этот проект будет абсолютно бессмысленным. Вот я думаю, вот это главное предложение. Есть предложение, это действительно для Москвы крайне неприятное. Во-первых, это поставки оружия Украине в случае проведения антикоррупционных реформ, и согласие на размещение миротворческой миссии. Но миротворческая миссия, если это действительно 20 тысяч человек, если я не ошибаюсь, это там пару дивизий, по сути дела. Две дивизии, это две дивизии. Да, совершенно верно. Это же, вы понимаете, что можно поставить на каждом метре этой разделительной линии между, значит, захваченной частью Восточной Украины и украинской территории, подконтрольной Киеву. Поэтому разговор может идти только о размещении такого числа людей на всей территории самопровозглашенных ЛНР, ДНР и на границе с Россией. Это означает, что все, что касается российских вооруженных сил, будет как на ладони. Более того, они просто не смогут ходить через границу так, как они хотят. И это будет, видимо, много внутриполитических уже вопросов в России. И это будет большой вопрос для России, это большой вопрос для Путина. А сейчас вернемся, кстати, к внутренней политике. Сегодня Путин не встретился, но похлопал по плечу еще с одним человеком. Сейчас я об этом чуть подробнее расскажу. Хотя к этой теме, на первый взгляд, никак встреча Путина и Трампа и не связана, но связано, мне кажется. Неожиданное продолжение протестов в Челябинске во время визита в город главы российского государства. Ночью президент Владимир Путин вдруг позвонил Василию Московцу, лидеру движения «Стоп ГОК». Челябинцы выступают против строительства в 12 километрах от города горно-обогатительного комбината. Активисты, буквально уличные, утверждают, что новый завод ухудшит и без того тяжелую экологическую ситуацию в миллионном Челябинске. И вот факт звонка подтвердил пресс-секретарь президента Дмитрий Песков. Его запись есть в интернете. Я поэтому вам звоню, чтобы вы знали, что я в курсе и занимаюсь. Спасибо, Владимир Владимирович. У меня к вам только просьба. Вот я понимаю, и вы правильно делаете, что боретесь за то, что вы считаете правым делом. Аккуратнее, так, старайтесь ничего не нарушать, ладно? Простой челябинец буквально. После звонка Путина губернатор Челябинской области Борис Дубровский назначил Московцу прием. Он должен прийти на прием в понедельник. Ну, напомню, что еще вчера полиция города задержала 14 человек. Они как раз вышли на одиночные пикеты на пути следования кортежа Путина с плакатами «Стоп ГОК». В разговоре с Московцом Владимир Путин сказал, что, вот цитата, «разберется с задержанными и даст команду, чтобы их оставили в покое». Очень ручное управление такое получается. Василий Московец рассказал настоящему времени, что он думает о ночном телефонном звонке президента. Добиться какого-то внимания высшего руководства страны, это была наша тактика на протяжении ни много ни мало 4 лет. Мы этой цели достигли. Дальше возникает следующий вопрос, что будет дальше? На этот вопрос я пока не могу ответить. Единственное, что важно отметить, и с библейских времен известно, вначале было слово. Слово произнесено. Я знаю о вашей проблеме, мы ее будем решать. Но пока на сегодняшний момент этого достаточно. Дальше должны последовать государственные решения, действия конкретные. Ведущий «Дождя» обозреватель Deutsche Welle Константин фон Эггерт на связи с нашей студией. Опять ты сейчас слышал вместе с нами со всеми эту историю, видел ее и расскажи мне. Ужас. Это товарищ Сталин поставил телефон... Я не сравниваю Сталина и Путина, сразу хочу сказать, но это модель та же самая. О чем вы хотите со мной поговорить, товарищ Сталин? О жизни и смерти. Ну что это? Наоборот, там все было наоборот. Пастернак сказал о жизни. Ну неважно, вот это все. Царь позвонил подданному. Губернатор тут же взял под козырек. Значит, человеку, который блогер этот, Московец, ему сказали, ну не надо, смысл, что такое, вы там поаккуратнее или как там, вы там не нарушаете ничего. Константин, минутку раз... большой город, там боятся больших социальных протестов. Ясно, что Путин здесь вмешался, потому что кто-то ему сказал, кто-то в его администрации, знаете, это серьезно, этим надо заняться лично. Но Путина нельзя заставить взять и позвонить какому-то челябинцу, ну, с точки зрения там вот величины управления Россией, какому-то, я имею в виду, так-то гражданину России. Путин это очень любит, он очень, это мини-вариант прямой линии знаменитой путинской. Починили газопровод, подарили куклу. Это все то же самое. И, то есть это примерно из той же серии, что вот встреча с Трампом, когда важно показать кому-то, что вот он
такой, какой он есть, а кому? Это как была страна Советов, а Россия теперь страна сигналов. Вот это тоже большой сигнал. В преддверии предвыборной кампании я вас слышу, я слышу активистов, я слышу блогеров. И это понятно, что здесь как раз для меня ничего удивительного нет. Путин любит такого рода неожиданные гамбиты, и он считает, что ручное управление себя оправдывает. Это же не значит, что теперь по всей стране будут отпускать людей, которые выходят на одиночные пикеты? Боюсь, что нет. Тогда скажи мне, пожалуйста, ты говоришь, Путин любит, Путин позвонил. Я вспоминаю президента США Барака Обама. А Обаму ты за ним следил куда лучше, чем я. Разве он никогда не делал так? Разве он никогда не общался просто вот с людьми? Нет, ну, конечно, общался, но просто контекст. Представляете себе, какой? Решение вопроса о горно-обогатительном комбинате, абсолютно очевидно, что власть там не слышит людей, и тут вдруг приходит высшее лицо государства и говорит, я решу. Ведь американский президент не может дать команду губернатору что-то сделать. Тогда скажи мне вот что. Дает команду, губернатор берет под козырек. Хотя, посмотрим. Константин. Вот, блогер ваш очень хорошо сказал, что мы посмотрим, что будет дальше. Взвесь на своих внутренних весах пользу для избирательной кампании Владимира Путина. Звонок челябинцу и не встречу с Трампом. Что перевесит? Звонок челябинцу намного важнее. Важнее? Конечно. И таких звонков, и таких неожиданностей в ближайшие несколько месяцев мы увидим еще, я думаю, несколько. То есть у нас администрация президента во главе с Сергеем Кириенко чуть переиграла Сергея Лаврова. Все-таки с Антоном Вайно. Сергей Кириенко отвечает за Антоном Вайно, да, конечно. Но я думаю, что Трамп все-таки менее важен в предвыборной кампании, чем вот такого рода вещи, связанные с социальными вопросами, экологией и... кто такой Трамп для среднего русского человека? Это какая-то мифическая фигура из телевизора. Спасибо. ГОК в Челябинске — это реальная проблема. Это вопрос, да, это прям под боком. Спасибо большое. Константин фон Эггерт, ведущий телеканала «Дождь», обозреватель Deutsche Welle, вышел на связь и помог мне разобраться, что же с Путиным происходит, который то встречается, то звонит. Спасибо. Тем временем Россия обещает ввести, да точно введет ограничения против части контента соцсетей, созданных в США, и против СМИ, которые могут быть признаны иностранными агентами. В ожидаемый список попадают Радио Свобода и его проекты «Канал Настоящее время» и сайт «Идель Реалии», а также CNN и «Голос Америки». Председатель Госдумы Вячеслав Володин заявил, что это ответ на регистрацию российского госканала Russia Today как иностранного агента в США, чего, впрочем, официально еще не произошло. Хотя накануне 9 ноября главный редактор RT Маргарита Симоньян сообщила, что финансируемый из российского бюджета телеканал все-таки будет регистрироваться в США в качестве иностранного агента, но обжалует это требование в суде. Американские власти это заявление российского телеканала пока не подтверждают. Первый вице-спикер Думы Иван Мельников сегодня заявил, что российский закон об иностранных агентах расширят, добавят в него пункт о СМИ. Поправки будут внесены в течение недели. Намерение российских властей ограничить работу ряда зарубежных СМИ, в том числе и Радио Свобода и телеканала «Настоящее время», сегодня прокомментировал президент Радио Свобода Том Кент. Российские власти очень много говорят сейчас о взаимности, о равенстве. А дело в том, что равенство в это время совсем не существует, если сравниваешь положение дел американских СМИ в России и российских СМИ в США. Российские СМИ в США передают свои программы по кабельному телевидению, их корреспонденты работают свободно, у «Спутника» есть своя радиочастота в Вашингтоне. Что касается корреспондентов американских медиа в России, у нас нет права передавать наши программы по кабельному телевидению, у нас нет радиочастот, создаются много препятствий для наших корреспондентов. Ну вот и депутат Госдумы Петр Толстой сегодня рассказал, объяснил, что придумали его коллеги. Они, оказывается, хотят заставить иностранные СМИ помечать свои страницы в социальных сетях надписью «Иностранный агент». Но, как утверждает Толстой, Facebook и ВКонтакте вроде бы отключать пока не собираются. Я сегодня спросил у юриста организации «Роскомсвобода» Саркиса Дорбиняна, а можно ли не выполнять это условие, и как нововведения властей могут сказаться на рядовом, так сказать, пользователе социальных сетей в России. Дело в том, что Россия в очередной раз пытается определить свой цифровой суверенитет в Рунете. И если такие запросы будут поступать, они, конечно, будут поступать прежде всего в соцсети, там,
если ВКонтакте, конечно, быстро выполнит требования российских государственных органов, то с Фейсбуком это не очевидно, что Фейсбук вообще будет блокировать страницы таких сайтов, и тогда они сами попадают под санкции, собственно, доступ к России. То есть правильно я понимаю, что в какой-то момент Facebook может оказаться перед выбором: заблокировать, я не знаю, там «Настоящее время» или телеканал CNN, или быть заблокированным в России самим? Да, так точно, так и построена логика всего блокировочного законодательства. А можно заблокировать в Фейсбуке страницу одного издания, не заблокировав всю сеть? Нет, так сделать не получится, потому что Facebook все-таки распространяется в основном по HTTPS. Если даже одну страницу смогут блокировать часть провайдеров, то большая часть интернет-провайдеров будет вынуждены блокировать всю соцсеть по IP-адресу. А хотят ли российские власти или части этих российских властей, которые, может, лоббируют свои интересы, действительно заблокировать социальные сети? Вы знаете, я полагаю, что, естественно, уже мы слышим давно разговоры о том, что пора бы принять какие-то санкции против этих соцсетей, потому что они не очень-то исполняют российское законодательство. Но, с другой стороны, их никто не блокирует, потому что, очевидно, будет большой политический скандал и будет недовольство внутри страны самих пользователей этих соцсетей. То есть вовсе никакого не ответа американцев на вот такую блокировку боятся, да, внутреннего бунта пользователей? Или я ошибаюсь? Естественно, потому что это десятки миллионов пользователей в России уже, да, Фейсбука и Твиттера. И я думаю, шума будет столько, что придется очень долго отбиваться, прежде всего, от россиян, которые будут выражать свое явное недовольство тем, что они не могут получить доступ к любимым сервисам. Роскомсвобода, юристом которой вы являетесь, готовы к тому, чтобы прорывать эту блокаду и помогать россиянам обходить блокировки или нет? Это наша задача. Наша задача повышать уровень технической грамотности пользователей для того, чтобы они могли восстановить доступ к информации. И, несомненно, если такой кейс будет, то мы будем его обжаловать и будем защищать права российских пользователей. И здесь даже дело не про соцсети, а именно про права наших соотечественников. Вы имеете в виду защищать в судах? Защищать в судах в том числе. В том числе, потому что, знаете, в Турции был пример, когда там Твиттер заблокировали, то в кафе на улицах прямо вместе с меню давали бумажку с инструкцией, как обходить вот эту блокировку. Вот что-то подобное в России может быть или маловероятно? Все к этому идет. С принятием нового закона о запрете VPN, я думаю, скоро мы увидим, что по домам начнут ходить специалисты, которые будут за деньги настраивать прокси и туннели для обхода российских блокировок, потому что большая часть российских пользователей не согласна и не понимает, зачем блокируется огромное количество информации в сети интернет. Смотрите далее в этой программе. Как рутений над Парижем. Откуда во Францию прилетело радиоактивное облако? Из России или Казахстана? И смех, и грех. Как комик Луи Си Кей стал новым фигурантом скандала с домогательствами в Голливуде. Вот Джамала говорит только про Крым. Ну а если это мое сердце? Большое интервью певицы Джамалы на телеканале «Настоящее время». Над Францией появилось радиоактивное облако. Ученые утверждают, утечка радиации произошла в России или Казахстане. Ранее другие европейские службы по мониторингу радиоактивности в атмосфере установили присутствие рутениума-106 в период с 27 сентября до 13 октября. Наши корреспонденты в Париже и Астане Андрей Войтович и Дмитрий Беляков сегодня пытались на месте разобраться над тем, откуда над Европой взялось радиоактивное облако и каковы могут быть последствия. За моей спиной Институт ядерной и радиационной безопасности Франции. Именно здесь ученые нашли след радиоактивного облака, появившегося над Европой в конце сентября. Всплеск радиации обнаружили в Украине, Польше, Швейцарии, Италии, Германии, Австрии, Чехии и Франции. Эксперты полагают, это может свидетельствовать об аварии с утечкой на ядерных объектах в России или Казахстане в конце сентября. Французы допускают возможный выброс радиоактивного
радиоактивного вещества рутений-106 в регионе от Волги до Урала. По своему действию вещество сравнивают с цезием-137, отравившим мир после взрыва на Чернобыльской АЭС. Рутений-106 бьет по нервной, сердечно-сосудистой и пищеварительной системах, но французские эксперты успокаивают, авария на ядерном реакторе исключена. Сегодня рутений-106 используется в медицине, в частности для лучевой терапии, но не в атомной энергетике. Максимальная концентрация радиоактивного вещества в атмосфере над Европой была зафиксирована в начале октября, но в середине месяца радиоактивное облако на территории Франции не обнаружилось. Французские ученые замечают, что если бы подобная утечка произошла на территории Франции, власти были бы вынуждены эвакуировать людей, живущих в радиусе нескольких километров от источника выброса. О подобных эвакуациях в сентябре на территории России и Казахстана неизвестно. Гендиректор Института ядерной и радиационной безопасности Франции Жан-Марк Перес заявил, цитата, «Российские власти сообщили, что не в курсе какой бы то ни было аварии на их территории». Но от казахских властей ответ аналогичный, но эксперты все же считают, что самым вероятным источником остается Казахстан. Андрей Войтович, Париж, Франция. В Казахстане работают 3 исследовательских ядерных реактора. Один из них находится в Алматы, в Институте ядерной физики, возле которого мы как раз сейчас и находимся. Здесь же в институте производят радиоизотопы в медицинских и исследовательских целях. Как говорят эксперты, рутений-106, обнаруженный французскими учеными, мог оказаться в атмосфере в результате аварии как раз на таком предприятии, где изготавливают радиофармпрепараты. Несмотря на то, что в нашем институте есть центр ядерной медицины, и мы занимаемся производством, в том числе радиоактивных изотопов для медицины, рутений нами никогда не производился, никаких экспериментов с использованием рутения не проводилось. И совершенно точно известно, что для медицины в Казахстане рутений не используется. Вероятной зоной утечки рутения французские ученые определили территорию к югу от Уральских гор. Точное место выброса указать невозможно. У Института ядерной физики в том регионе есть один объект рядом с городом Аксай в западном Казахстане. Эксперты института рассказывают, что это подземные полигоны. Существуют там еще со времен Союза и законсервированы уже десятки лет, поэтому никаких утечек и там быть не могло. Еще 2 исследовательских реактора находятся в бывшем центре Севопалатинского полигона, городе Курчатове. Сейчас там находится Центр радиационной безопасности. Никакие выбросы экспертами зафиксированы также не были. Казахстанские экологи и физики-ядерщики в курсе сообщения своих европейских коллег о радиационном загрязнении. Однако большинство экспертов считают, что утечка, если и была, то точно не на территории Казахстана. Чтобы узнать, где мог вообще произойти выброс радиоактивного вещества, надо точно понимать, на каких производствах используется рутений. Об этом я спросил сегодня также и руководителя энергетической программы Greenpeace России Рашида Алимова. Рутений-106 используется в медицине. И, кроме того, используется в радиоизотопных термоэлектрических генераторах для космоса, но, как сообщается в данных французского института, никаких инцидентов с космическими аппаратами в последнее время не было. И, в принципе, если мы говорим о Южном Урале, нельзя исключать того, что какие-то работы с рутением могут вестись и на комбинате «Маяк» в Челябинской области. Наверное, одном из самых известных предприятий ядерного топливного цикла. Еще немного о борьбе за экологию. В Красноярске создатели независимой сети наблюдений за воздухом «Красноярск-Небо» вызвали в природоохранную прокуратуру. Экологический активист Игорь Шпехт заявил проекту «Сибирь Реалии», что обращение могло поступить от регионального министерства экологии в связи с тем, что данные о загрязнениях воздуха в Красноярске, собранные в рамках его независимого проекта, не совпадают с официальными. Мы связались с Игорем Шпехтом сегодня, и вот что он рассказал по поводу вызова в природоохранную прокуратуру. Это был достаточно такой душевный разговор с одним человеком. Вы должны понимать, что у нас нет никакого документа, подтверждающего того, что нас якобы куда-то вызвали. То есть они взяли с меня официальную бумагу, то есть они задали мне достаточно много подробных вопросов, на которые я ответил. Они все записали это в некий протокол объяснительную, которую я подписал, и на этом все закончилось. Краевая прокуратура пытается разобраться, почему же
наши данные и такие высокие, да, в дни режима черного неба, и с другой стороны они не подтверждаются службами государственного мониторинга. Мы видим, что достаточно высокие показания по диоксиду азота. Независимые экологи выявили еще один очень сильный загрязнитель ацетальдегид, где он в отдельных районах города превышает 44 раза ПДК. То есть это колоссальное превышение. И вообще наша основная претензия к государственным органам в том, что за все то время, сколько существует и Министерство природных ресурсов, ныне там Министерство экологии, они не предприняли ни одной попытки для того, чтобы хоть как-то разобраться в проблеме, что происходит. На лидера запрещенного в России движения «Артподготовка» Вячеслава Мальцева возбудили уголовное дело об организации террористического сообщества. Об этом сообщает издание «Медиазона» со ссылкой на источник, знакомый с ходом дела. Дело об участии в террористическом сообществе завели также еще на 5 соратников Мальцева, пишет издание. Одного из них подозревают в подготовке теракта. А сам Вячеслав Мальцев, напомню, скрывается от российских правоохранителей в одной из европейских стран. О других новостях этого дня коротко расскажет моя коллега Кристина Суворина. В Ижевске полиция завела уголовное дело на жильца дома, который накануне частично обрушился. По сообщению российских СМИ, его имя Александр Копытов, он вместе с матерью проживал в квартире, в которой, по версии следствия, оказался, цитата, «эпицентр разрушения». Копытова обвиняют в совершении убийства по мотивам личной неприязни. Кому именно она могла быть направлена, в Следственном комитете уточнять не стали. Напомню, что взрыв в многоэтажном доме в Ижевске произошел вчера. В результате погибло как минимум 6 человек, включая 2 детей. Сегодня спасатели прекратили разбирать завалы. Возбуждено уголовное дело по статье «Выполнение работ или услуг, не отвечающим требованиям безопасности, которые повлекли за собой смерть». Сообщения о заминировании получили сегодня 10 аэропортов Украины. Полиция в каждом случае проводила проверку. Об этом сообщил пресс-секретарь полиции Ярослав Тракало. Взрывчатку искали в аэропортах Ровно, Винницы, Запорожья, Харькова, Черновцов, Одессы и других городов. Информация о заминировании не подтвердилась ни по одному адресу. Опасных предметов не обнаружили, сообщили в полиции. В России Федеральная служба исполнения наказаний проводит служебную проверку в отношении Дмитрия Боченкова, одного из фигурантов болотного дела. Он уехал из России, о чем вчера рассказал в эфире «Настоящего времени». ФСИН собирается проверить действия сотрудников, осуществлявших надзор за Боченковым. В интервью нашему телеканалу он сказал, что сейчас находится в одной из стран Евросоюза. Там он попросил политическое убежище. Боченкова арестовали в декабре 2015 года, а в марте нынешнего меру пресечения изменили на домашний арест. Боченкова обвинили в участии в массовых беспорядках и применении насилия к представителю власти 6 мая 2012 года на Болотной площади. Боченков – 35-й фигурант болотного дела. Защита утверждает, что Боченкова не было в Москве 6 мая 2012 года. Власти города Нью-Дели в Индии ввели чрезвычайное положение. За последние дни на город опустился токсичный туман. Накануне в окрестностях нелегально сжигали непригодные для питания остатки урожая на полях. В настоящий момент по международным стандартам уровень загрязнения в городе превышает допустимый в 30 раз. Мы не можем выйти на улицу без маски. Слишком густой смог. И так уже 4-й или 5-й день. Сегодня чуть-чуть получше, но глаза все равно режет. Из-за плохой видимости на дорогах участились аварии. Аэропорты выполняют рейсы с задержками, закрыты школы и детские сады, остановлены строительные работы. Ситуацию ухудшает безветренная погода и высокая температура. Нью-Дели, столица Индии, в городе живет более 300 тысяч человек. Очередной фигурант скандала о сексуальных домогательствах. На сей раз им стал американский комик Луи Си Кей. Накануне газета The New York Times опубликовала свидетельства 5 женщин. После публикации телеканал HBO объявил о прекращении сотрудничества с комиком. Его также исключили из списка участников нескольких телевизионных программ, которые должны были пройти в скором времени.
Помимо этого, скорее всего, сорвется выход в прокат фильма Луиси Кея. Картина, в которой играет сам комик, называется «Я люблю тебя, папочка» и повествует о продюсере, который пытается уберечь свою дочь от связи с престарелым режиссером. Этот случай не первый, когда комика обвиняют в сексуальных домогательствах. Обвинения против него звучали уже в 2012 году. Обновление информации по поводу количества жертв, пострадавших во время взрыва в Ижевске. Вот только что МЧС сообщила, что из-под завалов дома в столице Удмуртии вытащили тело 7-го погибшего, обнаружили его спасатели. Это тело женщины. Пока все, что известно об этой трагедии на этот момент. На этой неделе рок-группе «Гражданская оборона» исполнилось бы 33 года. О парадоксах, связанных с этой группой, расскажет мой коллега Виктор Кульганик. Всем удачи, счастья и радости! Казалось бы, странно вспоминать о некруглой дате рождения рок-группы, которая прекратила свое существование 9 лет назад, после смерти Егора Летова, ее основателя, идеолога, автора всех песен. Однако та частота, с которой последние дни упоминается имя этого человека, говорит о том, что творчество Летова и его главного проекта «Гражданская оборона» до сих пор резонирует с настроениями многих людей и до сих пор не потеряла актуальности. Я поджег ваш храм, я влетаю как шакрам в этот рэп зашквар, увеличивая скорость, будто трасса Дакар. Это адский угар, тут я сам сатана. В начале ноября в большом интервью по поводу выхода своего нового альбома рэпер Гнойный, победитель главного батла года, упоминает Егора Летова как музыканта, оказавшего влияние на него и на его альбом «Солнце мертвых». Все-таки мне очень интересно про ваши отношения с Летовым. Как вы его в первый раз услышали? Батя ставил мне Летова. С детства еще на бобинах Летова, звуки му, весь русский рок. Мама ругалась постоянно, говорила, невозможно это слушать, выруби эту какофонию. 2 дня назад Твиттер УЕФА размещает на своей странице цитату Егора Летова из интервью 15-летней давности. Для меня футбол — это не спорт. Это рок-н-ролл, панк-рок, экстремальный вид искусства, философия и политика. В этот же день бывший директор «Гражданской обороны» объявляет на своей странице в Фейсбуке о том, что на стриминговых сервисах 11 ноября будут опубликованы 33 альбома группы «Гражданская оборона» Егора Летова. Эта публикация будет приурочена к 33-летию с момента создания группы. Ну, а 7 ноября, в день столетия революции, в социальных сетях множество людей размещают видео с концерта «Гражданской обороны» 1994 года, где 30-летний Летов на сцене стадиона «Крылья Советов» перед несколькими тысячами зрителей поет песню «И Ленин такой молодой». И вновь продолжается бой, и сердце тревожно в груди. И Ленин такой молодой, и юный октябрь впереди. Характерные приметы того времени. На сцене флаг, тогда еще не запрещенный НБП, в зале Эдуард Лимонов и Виктор Ампилов, над телеверсией концерта работает съемочная группа российского телевидения, а вечером того же дня Егор Летов появляется в прямом эфире 2-го федерального канала и дает большое интервью. Когда мы начинали воевать, это был 1984 год, была полная уверенность, что тот брежневский дисциплинарно-санаторный режим, по выражению Эдуарда Лимонова, который царствовал тогда, продлится очень долго. Это середина 90-х. Время дружбы Летова с Эдуардом Лимоновым, партбилеты НБП номер 4 и участие в митингах коммунистов. Предшествовало этому в середине 80-х время анархических идей, а в начале 2000-х Летов полностью разорвал отношения со всеми политическими партиями, прекратил любую общественную деятельность и полностью сфокусировался на творчестве. Но миром правят собаки, тела населяют собаки, в мозгах завывают собаки, и выживают здесь только собаки. Между этими этапами было записано более 50 альбомов группы «Гражданская оборона» и других сайт-проектов Егора Летова. Сыграно бесчетное количество концертов по всему Советскому Союзу, а в последние годы существования группы они выступали в Америке и в Европе. В 2008 году уже посмертно Егору Летову была присуждена премия нашего радио «Легенда». На торжественной церемонии одну из самых известных песен «Гражданской обороны» «Все идет по плану» исполнил симфонический оркестр.
далеко не уходя от музыки, но опять о политике. Об искусстве и политике о родном доме в Крыму в интервью нашему телеканалу говорила украинская певица Джамала. И прямо сейчас я хочу вам показать фрагмент этого очень откровенного, эмоционального интервью. А вот посмотрите его. Твоя история успеха, она свалилась на тебя просто вот так с неба или нет? Нет, однозначно нет. Я могу сказать, что я бы даже себя как-то так не выделяла. Мне кажется, я, как каждый человек в этом мире, делаю то, что я люблю. А если человек делает это с желанием, со страстью, со всей любовью, вкладывает в это труда, то обязательно в любом деле, будь то музыка, искусство, я не знаю, журналистика, политика и так далее, это всегда ощутят люди, и будет обязательно фидбэк, и будет обязательно успех. Я вот почему-то верю в то, что когда человек вкладывает себя не на полставочки, не на полноги, а в полную мощь, это всегда даст результат. Да, бывает, ты что-то сделаешь, выпустишь песню, на нее не отреагировали, как ты хотел. Бывает разное, бывает где-то меньше, где-то больше. Но в целом, когда ты посмотришь на свой путь, да, сдалека, со стороны, ты все равно увидишь, что это все равно достаточно ровная дорога вверх. Я бы так сказала. Потому что если ты стоишь на месте, я не физик, но мне кажется, ты падаешь. Ты падаешь вниз, потому что обязательное движение каждый день, минимально. Что я сделал для сегодняшнего дня? Что я сделал сегодня для своей музыки? Что я сделал для своей семьи? Что я сделал для своей страны? Пусть даже так, потому что мне кажется, что сейчас какое-то время требований. Все вокруг, со всех сторон постоянно чего-то требуют от кого-то. Постоянно говорят, что ты мне должен, эти мне должны, те мне должны, те мне должны. Постоянно все кому-то что-то... Нет. Спроси сам у себя, что ты сделал вообще для того, чтобы что-то спрашивать, что-то требовать. Я просто замечаю это по страницам Facebook, по соцсетям. Ну, бесконечно. То зрада, то а почему они, претензии, обида. Ничего хорошего. То есть никто не зацикливается на чем-то хорошем. И это плохо. Мне кажется, это не есть хорошая стратегия для нас. Потому что нам, наоборот, нужно цепляться за положительные какие-то моменты и работать над ошибками постоянно. Вот так. Поэтому я на свой успех смотрю достаточно... скептически, если честно, потому что, да, в него вложено очень много труда, но все равно я еще не достигла того, чего хотела. Даже так? Даже так, потому что мне кажется, что если я себе скажу, о, класс, молодец, что там, победила, там что-то выпустила альбом, садись 5, тогда это автоматически вниз. Потому что я считаю, что у меня есть еще потенциал, вдохновение, слава Богу. Есть желание написать больше, сказать больше. Услышат мои мысли, поймут ли их, это уже второй вопрос. А вот то, что это есть во мне, и хочется с этим поделиться всем, рассказать об этом всему миру, это да. Когда в тебе появился вот этот вот характер, этот огонь? Потому что сейчас ты говоришь эти слова с уверенностью, потому что сегодня Джамала вот такая. Сегодня Джамала та, которая она есть, которая прошла определенные периоды в своей жизни. Но вот этот вот стержень, эта вера в себя, в свою идею, в то, что ты делаешь, в свою мечту, когда это появилось у тебя? Мечта моя появилась в 3 года. Мечта быть певицей появилась в 3 года. Я все время говорила о моей маме, мои фантазии детские были связаны, что у меня тут был концерт, тут мне одевали платье, там мне дарили цветы, там я что-то вот выступала, там я пела так, что все были в восторге. Я рассказывала это маме,
своей вот эти вот фантазии, вот эти мечты, я бесконечно ей рассказывала о них. Потом был путь, да, была музыкальная школа, училище музыкальное симферопольское, консерватория национальная. 5 лет я посвящала себе изучению. Я очень много знаю о музыке, очень. Мне очень хочется делиться своими знаниями. Но мне кажется, что это не есть суперфокус, когда ты просто напрямую, как музыкознавец, просто ведешь передачу о том, как ты разбираешься и как хорошо ты знаешь музыку. Важнее всего результат. Важнее всего не теория, а практика. Что ты можешь предложить как знаток или как человек, которому, как тебе кажется, есть что сказать в музыке? Вот предлагай конкретно песни, альбомы, предлагай. Вот это, мне кажется, очень интересный для меня челлендж всегда. И я вот в этом себе не позволяю останавливаться. Вот. Я хочу попросить тебя вернуться в твое детство, да. Потому что история твоей семьи, она потрясающая. Я знаю, что я со многими крымскими татарами, конечно, общалась. И вот это как раз поколение, воспоминания где-то могут быть похожими. Но такая история, как у тебя, действительно достойна фильма. Да, я согласна. Твои родители познакомились оба не в своих странах, да, не на своей родине. Но отец хотел вернуться в Крым, да. И вы все вернулись. Да. Но тут же момент. Твои родители должны были развестись для того, чтобы переехать в Крым. Да. Ты с отцом, с сестрой, с дедушкой вы жили в Мелитополе. Да. Мама переехала в Крым, потому что она армянского происхождения, и фамилия, так было легче, значит, другая. Легче было оформить все, потому что это было очень сложно. Да. Это очень непросто. Да. Это вот какие у тебя воспоминания о том времени, и часто ли ты возвращаешься туда своими мыслями, потому что это же тяжелый период. Я возвращаюсь мыслями и восхищаюсь своими родителями. Я знаю, что каждый ребенок любит своих родителей, но мои родители, они, правда, самые лучшие на земле, потому что они не просто мне дали воспитание, понимание, что такое хорошо, что такое плохо. Они образовали меня и музыкально, и как человека, и они сами не имели молодости. Они сами все время были в борьбе. Я только сейчас, уже будучи женой, осознаю, что они жертвовали своими отношениями, чтобы ради нас, ради того, чтобы мы жили в Крыму, на родине, чтобы мы впитывали уже с детства вот эти моменты важные, которые не каждая семья прививает, корень, понимание Родины, патриотизм, какие-то вещи, которые, их могут рассказать в школе, но смотря как они подадут, да, говорят, есть такое высказывание, если в школе преподают патриотизм, значит в стране что-то не то. А вот это должно быть в семье, это должно быть в крови, когда ты просто, для тебя это норма, в смысле, я вообще обожаю свою страну, мне не нужно говорить об этом, я с этим родилась. Это как все равно, что понятие, как любить свою маму, папу. Так же я люблю свою страну. Я болею за все, что здесь происходит. Не только все, что связано с музыкой. Или я болею за все. Да, я могу в чем-то не разбираться. Я не знаю, кого назначать, кто будет управлять. Я не разбираюсь в политике, как сделать лучше. Но то, что я за это готова умереть, потому что я люблю, я не знаю, это звучит достаточно банально, но это привили мне мои родители. Большое интервью с певицей Джамалой, которое взяла моя коллега Катерина Некречи, уже сейчас можно посмотреть и прочитать на сайте Крым Реалии, проект радиостанции «Свобода». Оно очень интересное и действительно стоит это сделать. А я очень коротко хочу вам еще рассказать о новости, которая появилась только что. Агентство ВАДА сообщило, что у них появились еще одни дополнительные доказательства причастности России к допингу. И это база данных спортсменов, которая получена из Московской антидопинговой лаборатории ВАДА. Надо сказать, что ВАДе уже
уже ответил депутат Государственной Думы Светлана Журова, она же олимпийский чемпион по конькобежному спорту, сказала, что, наверное, это не профессиональные спортсмены в этой базе были, а, наверное, это любители, которые сдавали анализы вместе с профессиональными спортсменами, и только они могли допингом пользоваться. Профессионалы ни в коем случае. Но вот скоро станет понятно, поедет Россия на Олимпиаду или нет. Мы об этом вам расскажем. Я Тимур Олевский. Пока.